Привет, друзья! Как оказалось, у многих есть такая проблема с какими-то постукиваниями справа, как и у меня. На Drive 2 встречал, что у кого-то накладка правой стойки стучит, у кого какие, в общем, проблемы. Я нашел целую кучу источников звука. Во-первых, это вот эта часть. Вот она иногда постукивает. Во-вторых, также постукивают вот эти вот направляющие. Когда машина едет по кочкам, они ходят по вертикали и постукивают. Эта проблема решается специальной демпферной смазкой. Вот. Также есть проблемка со шлангом омывайки, который проходит по правой стороне. Он как раз лежит на подкрылке. Вот, в принципе, я все эти проблемки решил, и сейчас езжу, никаких проблем вроде как нету. Ну, посмотрим, что будет в дальнейшем. Кому мой совет помог, поставьте, пожалуйста, лайк. Если этот контент интересен, подписывайтесь на канал. Впереди будет много чего интересного. Всем спасибо, всем пока.